рекомендовали в интернете, поэтому мы решили ее попробовать. В заведение мы нашли не сразу, и объяснять, что именно мы хотим лягушку, было сложно. Но я вам скажу, даже без знания языка вы все равно можете передать, что именно хотите, а именно какими-нибудь звуками. А в нашем случае мы использовали ква, ква, вот это вот, как лягушка. Хорошо, мы еще не стали имитировать лягушку, да, которая прыгает. Это очень хорошо. Но, возможно, мы могли такое сделать. Но это шутка. Нет, только если дома. В заведении нет. наш стол оставался пустым недолго. Лягушачий супчик принесли в большой кастрюльке. И На маленькой такой горелке, которая постепенно угасала. таким образом блюдо оставалось дольше горячим. Первое, что было сложно, это психологически, когда ты понимаешь, что ешь лягушку. Это сложно, на самом деле, первый этот укус, но при этом, когда ты кусаешь, замечаешь, что вкус очень похож на курицу. Вот никогда бы не подумала, что лягушка на вкус как курица. А второе, у нее были очень маленькие косточки. Очень маленькие, это не такие, как куриные, это вот просто как зубочистка какая-то. Третье, суп был острым. Дополнительно к супу нам принесли несколько чашек риса, которые помогли как раз нейтрализовать вот это излишки остроты. Удивительно, но этой небольшой кастрюльки нам хватило на троих, и мы